Спасибо, что вы пришли сегодня. Слава Богу. И благодаря вам у нас есть какой-то праздник. Праздник надежды, праздник света. И, конечно же, благодаря Иисусу Христу в первую очередь. Слава Богу. Итак, значение праздника Рождества. Что означает, если посмотреть Библию и Рождество? Ведь каждый человек воспринимает Рождество по-своему. Дети воспринимают Рождество как возможность получить подарки, правда? Когда особенно маленький ребенок, вы сами были совсем маленькими, знаете, что приятно, да, ты э, ждешь какого-то праздника, и родители тебе покупают что-то, кто-то э, под елочку заглядывает, да, на какой-то праздник. То есть дети ожидают. Для детей Праздник это подарки. Ну, для взрослых это может быть что-то другое. Взрослые тоже любят. Здесь взрослые любят подарки. Конечно. Да. Очень, больше, чем дети. Да, и кто-то задавал вопрос, говорит, от чего зависит, под елочкой ты найдешь какой-то подарок, маленький или большой? Кто-то задавал вопрос, а я так жене говорю, на, на руку говорю. от зарплаты папы. чем больше зарплата, тем лучше будет подарок. Друзья, и действительно, каждый, каждый праздник Рождества люди что-то ожидают, люди как-то готовятся к этому празднику, делают особую еду. Сегодня у нас есть, кстати, особая еда, друзья. И бывает так, что ну, часто на Рождество встречаются родственники, да? на Новый год, на Рождество. В Америке так особенно вот этот праздник Рождества, обязательно такая традиция, собирается семья вместе. Ну здесь тоже из-за военных действий, конечно, хотел, чтобы дочка моя приехала, но не получается друзья, каждый что-то ожидает на Рождество, да, кто-то подарков, кто-то, что твои близкие, дети приедут, там, мама, то есть встреча родственников, это тоже хорошо. И в праздник Рождества верующие сочинили очень много песен, песни, которые воспевают Рождество Иисуса Христа. Есть особенные песни, это тоже хорошо, это тоже чудесно. И еда, и подарки, и родственники, и песни, и стихотворения. Все это мы готовим, друзья. Но э, мы не должны забывать, что значение праздника Рождества – это в мир пришел Спаситель Иисус Христос. Я хочу зачитать место Писания Луки вот 2, с э, 8 стиха. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у сада своего. Вдруг пристал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим. И сказал им ангел, не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях, и внезапно явилась с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее, слава Вышли Богу, и на земле мир, в человеках благоволение. Друзья, смотрите, здесь написано э, в 11 стихе, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И это основная цель прихода Иисуса Христа, чтобы спасти людей. Что такое спасение? Это ну, можно представить себя горящий дом, дом горит, крыша падает, все, человек заблокирован, не может выйти, и без посторонней помощи он не спасется. Но приходит человек там или группа, да, и спасает. И человек понимает, что без этого спасителя он бы не выжил. Это так, так нам, нам для понимания, для ясности. То есть Иисус Христос в одном месте Писания тоже написано, и Он спасет людей своих от грехов их. То есть Христос пришел чтобы дать спасение, друзья. Христос пришел, чтобы дать жизнь вечную, которой лишился человек через грехопадение. Это основная цель, и Исаия 64,6 говорит об этом, о состоянии человечества всего. Все мы сделались как нечистые, Исаия 64,6. Все мы сделались как нечистые, и вся праведность наша, как запачканная одежда, и все мы поблекли как лист, и беззакония наши, как ветер, уносит нас. То есть люди все согрешили, написано, э, и лишены славы Божьей в римлянам 3:23. То есть э, Библия ставит диагноз э, этой страшной э, болезни, которая ведет в ад, которая ведет в смерть. Но, друзья, э, здесь была возвещена великая радость. Что сказал Ангел? Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Друзья, это радость рождения Иисуса Христа, Спасителя нашего. И это основная цель, чтобы спасти нас. Есть еще цели, потому что некоторые люди думают, что э, спасти нас это просто, знаете, как одна женщина говорит, мини, говорит мне бы говорит, лишь бы до порога, лишь бы до порога, лишь бы спастись. Но на самом деле Бог хочет дать еще полноту на этой земле. То есть помимо того, что ты спасен в Иисусе Христе и идешь в вечность, Бог еще тебе на этой земле дает порядок и понимание, и радость, и смысл. Поэтому Он является Спасителем, Он спасает от ненужной жизни. Знаете, я когда-то немного, в 23 года я уверовал, но успел пожить такой жизнью, знаете, пустой, куда-то идешь с друзьями, какие-то интересы. Я постоянно куда-то носит. Ты не знаешь, будучи молодым, я тогда задумался и, и, и думаю, знаете, в чем смысл моей жизни? В алкоголе, в наркотиках? В чем? И всегда была такая пустота, и слава Богу, что Бог коснулся, я уверовал, спасся. Друзья, и действительно для меня это была великая радость, что есть надежда, что оказывается моя жизнь может быть без греха, наполнена смыслом. Друзья, мы должны сегодня задуматься, какое же значение праздника Рождества. Работали мы ну, там в одном селе, в общем, ремонтировали э, дом. Ну и приходит человек утром до этого заказчика и говорит: "Ты веруешь в Бога?" задает ему вопрос. Я так сразу так на него гляну, думаю, вот эти какой то и его вот, бывает, подходит, спрашивает, Ну, такой вопрос серьезный задает, говорит: "Ты веруешь в Бога?" Ну а тот стоит говорит, верую. А он ему говорит, да-да, налей 50 грамм. И, знаете, я так, я так такого не слышал еще. Ну думаю, при чем здесь, меня знаете, это, как файлы, файлы заклинили в голове. Я такой думаю, программа, да? И я такой думаю, подожди, при чем здесь вера Бога до 50 грамм? То есть, знаете, и человек, ну, Человек верит, да, что вот, вот так правильно. А, если он верит в Бога, значит, он мне нальет. Нет, Знаете, люди и так верят, да, что о, добрый человек, значит, он верит, что Христос родился. То есть, есть люди так верят. Есть люди, э, ну, как это все время я вспоминаю, там, люди собираются, не знают значения, да, и давай там, э, давай, Христос воскрес, давай, там, поднимают бокалы, чокаются, выпивают, потом грешат. И, ну, но главное, этот праздник отметить. Друзья, я верю, что Господь хочет, чтобы мы понимали значение этого праздника, что в мир пришел Спаситель, спасти людей. И вопрос к тебе и ко мне. Я помню, однажды мне один человек спросил, говорит, если ты через некоторое время умрешь, через секунду или завтра. А говорит, ты спасен или нет? Ну, есть такой стандартный ответ, а Бог его знает. Знаете, когда ты не знаешь, спасен ли ты. И сегодня вопрос, родился ли Христос в твоем сердце? Друзья, Иоанна 1.1.3 написано, что и Божий явилась. Давайте прочитаем, Артур, есть да, несколько писаний. Написано э, о том, что было от начала, что мы слышали, что видели своими очами, что рассматривали, и что освязали руки наши. О слове жизни. Ибо жизнь явилась, и мы видели, и свидетельствуем, и вам всю вечную жизнь, которая была у Отца и явилась нам. Э, смотрите, 2 стих говорит, ибо жизнь явилась. До этого что, люди не жили? Нет, написано, ибо жизнь явилась. То есть в Иисусе Христе явилась эта жизнь. Он источник жизни. Вся радость, свет, смысл жизни находится в Иисусе Христе. И он совершает это спасение ради нас. Бог воплощается в тело, Бог живет, Бог страдает, на кресте умирает чтобы нам дать спасение. Друзья, вот смысл Рождества Иисуса Христа. Конечно, мы сегодня э, приготовили программу, э, люди приготовили вкусную еду. Все это радостно, все это необычно, так должно быть. Но самое главное, друзья, не забудьте, чтобы Христос родился в вашем сердце, чтобы каждый из нас принял Господа Иисуса Христа. Потому что Библия говорит, что верующий переходит от смерти в жизнь. То есть для верующего в Иисусе Христе, по сути, настоящая жизнь начинается после смерти, друзья. Как бы нам ни хотелось жить, все приходит такой момент, когда все мы уходим с этой жизни. И что нас ждет дальше, впереди? вечность впереди. Сколько нашей жизни на земле? Друзья, и поэтому Иисус Христос приходит, чтобы дать нам спасение, чтобы дать нам смысл, чтобы дать нам надежду. В своем приходе, в своем рождении Иисус Христос, знаете, не родился в каких-то царских палатах, Он родился в Хлеву. И кажется, Бог, ты что, не мог позаботиться, какой-то бы гостиницы крутой, он бы там родился, там, под присмотром какого-то госпиталя, каких-то врачей, Бог мог об этом позаботиться. Да? Но у Бога другие стандарты. И вот э, он пожелал именно так, друзья, чтобы он просто родился в плеву, не было места. И э, когда жил Иисус Христос, э, говорили, что без в нем, говорили разные э, негативные слова в его адрес, э, ему было трудно, но он говорил да будет воля твоя друзья в завершении э, хочу сказать что последние слова иисуса христа на кресте если помните было свершилось свершилось то есть работа по искуплению человечества совершена бог все сделал для того чтобы спасти грешников спасти каждого из нас но теперь вопрос лично каждому из нас Друзья, потому что праздник ⁇ это действительно еще повод задуматься нам о нашей жизни. О том, что Иисус Христос ⁇ это единственный, который может дать нам свет, дать нам смысл, дать нам радость, дать нам направление. И он сам является источником да. жизни. Мы прочитали, что жизнь явилась. Жизнь явилась, то есть люди, что были мертвы, нет, но люди физически были живыми, да, но написано, жизнь явилась. То есть духовно люди были мертвыми, не знали Бога, грешили, находили только в грехе свой смысл жизни. Но Господь пришел, чтобы спасти нас. Друзья, в этот праздник обращаюсь к каждому из вас, к себе тоже с той мыслью, чтобы мы поразмышляли о том, какова цель моей жизни, каково значение этого праздника, что Иисус Христос умер за меня. Он пришел в этот мир вначале ради меня. Он прожил, он страдал ради меня. Он воскрес ради меня. Друзья, он воскрес ради того, кто уверовал в Иисуса Христа. И первое такое, как условие, да, что нам надо сделать, как мы можем спасти свою жизнь, купить ее за деньги, или кто-то делать добрые поступки, чтобы только не попасть в ад. Нет, это все не тот способ, который усмотрел Бог. Если мы веруем, веруем, то имеем жизнь вечную. Если мы принимаем Господа, Спасителя в свое сердце, мы имеем надежду мы имеем радость, мы имеем жизнь. Все, для чего Христос пришел в этот мир. И последнее, друзья, Христос пришел, написано в Иоанна 1, 3, 8. Я процитирую уже последний в этом отрывок стиха последний. Для того, для всего то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. Иисус пришел, чтобы разрушить чьи дела. Дела дьявола. А какие дела у дьявола? То есть он хочет украсть, убить и погубить. Испортить отношения, да, чтобы люди ссорились, чтобы люди стреляли друг в друга, чтобы люди убивали, воровали, гневались, грешили, жили растутной жизнью, э -э жили как попало и так далее. Можно перечислять, но я не хочу потому что Сын Божий пришел, чтобы разрушить дела дьявола. Друзья, дьявол много сделал плохих дел, но Иисус Христос родился в этот мир, чтобы разрушить его царство, разрушить все, что насадил дьявол. И мы в этот праздник имеем надежду на спасение. Тот, кто верит в Иисуса Христа. Друзья, кто не верит прошу от всего сердца, примите его, пока мы еще здесь живы, пока у нас есть шанс на спасение, потому что в нем мы обретаем вечную жизнь. И не только мы принимаем его для вечной жизни, для того, чтобы наша жизнь поменялась. Было время, когда я не мог, знаете, жить, управлять своей жизнью. Но когда я уверовал в Иисуса Христа, пришел свет, пришла надежда, и я смотрю на семьи моих друзей верующих. И знаете, я радуюсь, я радуюсь. Тех, кто идет за Богом, действительно в их жизни есть свет, радость, в семье есть мир. То есть есть все, что Господь дает. Я смотрю, у меня много также неверующих друзей, там, одноклассников. И знаете, я смотрю сейчас на их жизнь. И бывает, встречаешь человека, он э, ну, просто он грязный, он за собой не следит, он, ну, я его не осуждаю, просто мне больно смотреть, э, там, э, третья жена уже развелся, идет, э, говорит, не у тебя там на, э, на, бутылку, то есть человек опустился, и человек, знаете, смотришь на него такие пустые глаза, то куда он идет, у него цель одна похмелиться, цель одна ну то есть такая пустота в глазах, и у человека нет надежды. Да? Но смотрю на тех, кто принял Иисуса Христа, друзья, э -э, в них есть радость, в них есть жизнь. Пообщаясь с ними, всегда как-то, знаете, есть с кем-то пообщаются, голова твоя опускается, и ты не видишь просвета, да, особенно кто-то новости посмотрит, говорит, все там, оружие не дают, все плохо в общем, все, все только хуже, цены растут, бензин дорожает. Ну, в общем, это такая, знаете, долгая история об этом рассказывать. Но есть те, кто верят в Иисуса Христа. Друзья, я верю, что жизнь наша находится в руках Божьих. Мы проходим через трудности, страдания, но мы должны всегда смотреть на этот светлый праздник и назначение его. Господь, для чего ты родил? Для чего было твое рождение? Ведь ты пришел ради меня, Господь, войди в мое сердце. Друзья, я хочу помолиться.